Добрый день, скажут всем Шишкин лес. Может стать чудесным день и без чудес. Может стать добрее мир для людей, если станем мы немного добрей. Ой, Коксик, кто там? Ой, что это? Что это там светится, двигается? Ой, а где же Коксик? Коксик! Коксик! Ой, не отвечает. А где же он, а? Одна простыня осталась. Ой, так, скорей. Так, аккуратненько. Слезем, ой, Коксик куда-то пропал. Где же Коксик? Ой, больно ударился. Кому Ой. это здесь О. больно, а? Ой, мне, доктор Зеленкин, я упал с кровати. Зубочек, а куда ж ты торопился-то, а? Да, я испугался. Вот, смотрите, вместо Коксика живая простыня. Она светится, видите? Ой, Зубочек, наверное, тебе это приснилось. Да нет, доктор Зеленкин, ну посмотрите сами, а? Ну, Вот. давай посмотрим. А, не надо, может, не надо смотреть, мало ли что, а? Нет, давай посмотрим. Ну вот, смотри, вот Коксик. О! Никто его не похитил. Коксик. Зубка похитили, да? Да не, я здесь, вот он, я Коксик. Хорошо. А я тут сплю. Да уж, мы видим, как ты спишь под простынкой с фонариком. Книжку разглядываешь. Совсем глазки свои не жалеешь. Почему я глаза не жалею? Глаза жалеть это как? Так, малыши, тихий час окончен. Самое время вам рассказать, как нужно беречь свои глаза. Давайте за мной, давайте. Ну. Чтоб здоровым и веселым, чтобы сильным быть, надо знать, как себе не навредить. Проходите и садитесь, слышите звонок? Ваш учитель по здоровью начинает свой урок. Итак, Зубок, Коксик, вот представьте, как живется тем, кто плохо видит или совсем не видит. Вот так. Ой, Плохо им живется, ой. аж представить страшно. Вот именно. Чтобы ваши глазки всегда хорошо видели, о них нужно заботиться с детства. Это как о зубах, что ли? Ты что, Коксик? После еды глаза надо зубной щеткой чистить, да? Нет, друзья мои, нет, малыши. О глазах заботиться по-другому. А как? Ну вот ты, Коксик, сегодня под простыней с фонариком книжку разглядывал. Ну да, и буквы разбирал. Вот, а для глаз это очень вредно. Глаза напрягаются, им тяжело, и со временем зрение может ухудшиться. А я знаю, что лежа читать и даже рассматривать книги вредно. Вот, правильно, Зубок. Ну понятно. А что же делать, чтобы глаза не уставали? Надо заниматься гимнастикой для глаз. Гимнастика? Гимнастика ж только для лап бывает. Не только, просто для глаз она совсем другая. И зрение благодаря такой зарядке будет отличным. Покажите нам, доктор, эту гимнастику, а? Пожалуйста. Ну, приготовились? Приготовились. Для начала быстро-быстро поморгаем 3 раза. Раз, два, три. Ой, это я могу. Вот так вот. Раз, два, три. У меня получается, доктор? Раз, Молодец, два, получается. три. Ага. А теперь поводим глазами влево, вправо, влево, вправо, Вот. влево, вправо. Тоже 3 раза. Ой, у меня получилось совсем не трудно. Молодец, Коксик. А теперь смотрите на меня внимательно. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Тоже 3 раза. Ну, а теперь вы у меня очень способные ученики, я смотрю. Просто вы на 5 все делаете. Да. Давайте последнее упражнение. Зажмуримся. Ну-ка. Вот так вот. И резко откроем глаза. Ой, у тебя получается. Получается. Давайте еще раз. Зажмурились.
О, открыли глаза. Опять зажмурились. О, Коксик, я тебя вижу. Ой, здорово. Спасибо, доктор. Будем каждое утро делать такую гимнастику. Правда, Коксик? Правда, Зубок. А еще, малыши, я вам советую есть побольше морковки. Это очень хорошо для глаз. Да, Да. спасибо, Ага, доктор. ведь точно. Я ни одного зайца в очках не видел. А, я тоже. Вот. А еще, чтобы лучше видеть, полезно есть чернику. Вот это здорово! Она такая вкусная. Слушай, Зубок, помнится, енотыч летом чернику с сахаром перетирал. Интересно, а куда он ее поставил? Да, куда он ее Вот поставил? вы обязательно у енот-енотча и спросите. Да, это я точно спрошу, не забуду. Ну, если забудешь, я напомню. Ну что ж, с черникой, гимнастикой вроде все понятно. Ну, ребята, я вам на прощание хочу дать такие советы. Вот когда вы читаете книжку, то расстояние до глаз должно быть 35-40 сантиметров. Не больше и не меньше. А когда смотрите телевизор, то до экрана должно быть 2 метра, а то и 2,5. И тогда ваши глаза не будут уставать. Ну что ж, ребят, до свидания, берегите глаза. Берегите. До свидания, ребята. Не болейте. Всего вам самого доброго. Храни вас Господь.